Мы сейчас покажем вам их на экранах. Тех, кого уже, к сожалению, нет с нами. Это просто настоящие солдаты рок-н-ролла. Гениальные, талантливые парни были. Если чье-либо творчество вам нравится, из этих музыкантов, наших рок-музыкантов, пожалуйста, можно кричать, аплодировать. Я думаю, им там от этого будет хорошо. Прекрасная даль, поглотившая небо. Облака, как любимые, прижались к земле. Где-то я под простой, да не скошенной крышей. Ищем друг в друге тепло, что нам в лете дано ответить, несущийся дымом, да сломавший крыло и упав между нами. Мы ждали начала, прижимаясь к стене, где исчезли они. Где еще одну жизнь, одна смерть обвенчала. Вспышек огня, да в эти смутные дни. И что нам в лете, да на это ответить, несущийся, да сломавший крыло и упав между нами. Спасибо, друзья. Светлая память. Спасибо. Тут не только Тамбов, смотри, Тула, Ухта, Питер. Смотри,
приглашает вас прямо в Всероссийский фестиваль. Что там такое? Поднимите флаг, а? Азербайджан, что ли? Дзержинский, ё. Спасибо, друзья. Ну что ж, заканчиваем. Спасибо. Ну что, самая главная мысль наша была вот, вообще, наверное, этого фестиваля, что любовь, друзья мои, не пропала. Как бы ее Шариковой не душили, наша любовь, она не пропала. И она в нас, и она всегда останется с нами. Просто это от нас зависит. Спасибо. Спасибо, Чернозем. Спасибо. Поехали. Свет, тень, что-то случилось.